Значит, закрываем глазки, садимся поудобнее. Начинаем думать о чем-то хорошем. Вдохнули, выдохнули. Вдыхаем любовь, выдыхаем напряжение. Закрываем глазки, вдыхаем любовь, выдыхаем напряжение. Просто начинайте прислушиваться к своему телу. Мысленным взором обратите сейчас внимание на ваши ступни. Как чувствуют сейчас ваши ступни? Горячо им или холодно? Может быть, там есть какое-то покалывание, может, там какой-то дискомфорт. Может, вы чувствуете прикосновение одежды или обуви к ступням, да? Сконцентрируйтесь на этих ощущениях исключительно в теле. В теле, на ощущении на коже, внутри тела. Вот посмотрите, пожалуйста, туда, что вы чувствуете. А потом медленно-медленно перейдите на ноги, то есть от ступней на ноги. Поднимаемся медленно-медленно по своим ножкам вверх. И также отслеживая в той или иной части, как себя чувствуют ваши ножки. Коленные суставы. Добравшись до тазобедренных суставов, посмотрите, пожалуйста, есть ли там чувственность. Подвигайтесь, если вам это захочется. Может, вам хочется сесть поудобнее, да? Мы поднимаемся выше. Попробуйте ощутить органы малого таза. Насколько там, в этой области, все спокойно. Все хорошо. Если все хорошо, поднимаемся выше, выше к диафрагме. Потом в грудной клетке. Мысленно пройдите по рукам. Вернитесь в тело и остановитесь на щитовидной железе. Проверьте обязательно ваше горло. Расслаблена у вас шея или нет, в горле сдавливание есть или зажимы. Посмотрите, пожалуйста. Если вдруг вы найдете там какой-то очаг напряжения, можно мысленно отправить туда приказ расслабиться. Прямо из сердца посылайте приказ расслабиться. Отлично. Пробегайте по коже головы и сконцентрируйтесь на своем дыхании. Вдох, выдох. Осознанно вдыхаем и выдыхаем. При вдохе вы ощущаете покой, при выдохе вы отпускаете напряжение. Покой проникает в легкие, наполняет все ваше тело. А при выдохе представьте, что выдыхаете остатки напряжения. Таким образом, каждым вдохом вы все больше и больше расслабляетесь. С каждым выдохом вы все больше и больше расслабляетесь. Все меньше и меньше остается у вас напряжение в теле. Вдох, выдох, вдох, выдох. Мысленно представьте сейчас, что вы оказались на какой-то поляне. Возможно, это хорошо знакомая вам поляна. Или просто очень красивая, комфортная такая полянка, где вы чувствуете себя абсолютно в безопасности. Потому что эта полянка находится в вашей стране, той стране, которая существует только для вас и ради вас. Вам комфортно и безопасно. В этой стране есть очень много подарков для вас. В этой стране каждый листик, каждый цветочек ждет вас, наполняет вас силой,
поддерживает вас. Это очень комфортное, теплое место, где вы всегда по своему желанию можете оказаться. Посмотрите вокруг себя. Что справа от вас? Что не очень далеко, приблизительно в километре. Находится большая гора. А к этой горе прямо от ваших ног идет тропинка, по которой мы сейчас направимся к этой горе. Не спешите, идите равномерно, размеренно. Старайтесь замечать, что справа, слева, что растет вдоль тропинки. Замечать какие-то вещи. И вот эта гора совсем уже близко, и вы начинаете замечать, что около горы мерцает какой-то огонек. Тем временем начинает темнеть. Солнце садится за горизонт, и вы уверенно направляетесь прямо к этому огоньку. Вы подходите к горе все ближе и ближе, и понимаете, что это горит костер. Достаточно большой костер. И это костер все прощения. Можно подойти к этому костру, сесть и посидеть просто рядом, посмотреть на огонь, послушать, как трещат поленья, понаблюдать, как играют искры, разлетается после этого треска. И с удивлением обнаружить, какое количество оттенков пламени бывает в костре. Потрясающее зрелище, необыкновенной красоты. Этот костер всепрощения, он действительно магический. А сейчас подумайте о любом человеке, которого вы хотели бы простить. Первое, что придет вам в голову, первое, что придет к вам на ум. Человек, с кем сейчас вы будете работать, кого сейчас вы будете прощать, обиду на которого вы сейчас будете отпускать. И как только вы определитесь, представьте, что этот человек стоит по другую сторону от этого костра, прямо напротив вас, по другую сторону. Вас с ним разделяет костер всепрощения. Вы можете тоже встать, если захотите. И вот вы стоите и смотрите друг на друга. Костер достаточно высокий, но вы видите лица друг друга. Глядитесь в его лицо. Глядитесь в лицо этого человека. И расскажите сейчас ему о своей обиде. Если есть возможность, скажите это вслух. Если нет, то можете это сделать мысленно. Расскажите ему о своей обиде, о том, как вы себя чувствовали, о том, как вам это было больно, о том, как рушились ваши надежды, обо всем, что вы носили в себе все это время, расскажите ему. Следите за тем, какое выражение на его лице и как оно меняется после того, как вы ему все это сказали. Дайте ему возможность ответить вам, если он, конечно, захочет. Когда вы ему все высказали, услышали от него ответ, вы говорите ему следующие слова. Да, мне было очень больно. Да, я очень сильно обижалась на тебя. В любом случае это прошло, и пусть останется в прошлом. Сейчас я намерена отпустить эту обиду, и пусть ее сожжет костер всепрощения. Можете мысленно представить, как обида, как некая энергия, попадает из вас в костер и сгорает,
Смотрите, как она сгорает. После этого смотрите на человека, который стоит напротив, и скажите ему: я прощаю и отпускаю тебя, мне жаль. А теперь, после того, как вы отпустили этого человека, он уходит куда-то вдаль, за гору. Посмотрите вслед этому человеку, он уходит. Постарайтесь зафиксировать в памяти эти моменты. После этого снова присаживайтесь к костру. Можете немножечко посидеть, посмотреть на пламя. Если остатки вашей обиды не вышли, можете ее туда еще раз в костер докидать. Еще посидеть и понаблюдать, как они догорают. Постарайтесь увидеть, что обида сгорела вся. А теперь посмотрите справа от костра. Прямо на земле лежат свитки. В виде скрученных таких трубочек, пергаментных таких. Плотные такие бумажки. Вы можете подойти и взять самый верхний пергамент. Отметьте, много у вас там бумажек или нет. В каждом пергаменте, в каждом свитке написано имя человека, на которого вы обиделись. Много ли там у вас этих свитков? Возьмите только верхний. Откройте его и прочитайте имя. Вспомните ситуацию, в которой произошла обида, в общих чертах. И со словами: это уже было, это уже прошло. Оставляю обиды в прошлом, легко двигаюсь в будущее. Бросайте этот свиток в костер, после чего можно опять присесть, отдохнуть у костра. И как только вы будете готовы возвратиться, потихонечку, можно то же самой тропиночкой, можно сразу. Приходите в себя, подвигайте ножками, ручками, потянитесь, может быть, покрутите головой. Медленно, медленно, не резко. Открываем глазки. Медитация закончилась.